Здравствуйте, меня зовут Ксения, и сегодня я хочу рассказать вам о спрее, который снимает электростатический заряд, помогает расчесать волосы. Его можно использовать как альтернативу кремовому бальзаму, если волосы очень тонкие, либо у вас есть ребенок. Наносится такой продукт непосредственно на длину. Нужно сначала взболтать для того, чтобы соединить обе части средства. У него нет термозащиты, это кондиционер, и нет фиксации. Волосы будут легко прочесываться, приобретут блеск.